Вот, педаль газа я нажал. Она у меня, да, вот. И обратно она не возвращается. Пока по ней второй раз не лупнешь. Или из-под низу по ней не тукнешь. Вот она возвращается тогда. Ну а сейчас, сами видите, педалька реагирует отлично. Все, возвращается. Так, ребят, ну что, залипание педали газа. Hyundai Solaris. Смотрим. Надо снять педаль. Скидываем клемму с аккумулятора сразу. Нам нужно сейчас скинуть клемму педали и открутить вот эти вот две внизу и одна вверху гайки на 12. Все, занимаюсь. Неудобно снимать. Смогу сделать. Ребят, снял я педаль. Не без труда, конечно же. Эти гайки более-менее со шпилек скрутились нормально. А вот с клеммой с этой чуть-чуть повозился. Там получается защелка, она одевается сюда. Да, и там надо нажимать и вынимать. Ну, я туда двумя руками не могу, как я человек не маленький, туда залезть. С трудом снял, вставил сюда отвертку с этой стороны и вытащил. Вроде получилось нормально, без проблем. Так, теперь ключом торкс или торкс, как он там называется, откручиваем вот эти винты. Сейчас откручу, включусь. Так, винты скрутил. Теперь, я так понимаю, нам нужно открыть эту крышку. Сюда надо засунуть отвертку. Ну и как бы подорвать крышку, и она должна сняться. Сейчас тоже одной рукой не получится. Придется выключаться. Так, ребята, крышку вскрыл. Аккуратненько. Я еще тут на морозе. Пластик такой вот дубовый. Можно, конечно, и поломать. Но, слава богу, все обошлось. Но снимается. Крышка подколупываем и снимаем с этих защелок. Вот. Теперь вынимаем, я так понимаю, этот механизм отсюда. Ой! Ой, ой. Ну и похоже, как я понимаю, мне нужно удалить вот эту вот вещь. Вот она как раз и стопорит. Ну, у кого-то там просто ступенчато газ нажимается, как-то ступенями идет или опускается. Но у меня конкретно залипает в каком-то определенном месте. Все, сейчас я ее как-то аккуратно сниму, выкидывать не буду. Ну, попробую, что у нас получится с этого. Ребят, короче, неудобно и снимать, и делать что-то. С помощью большой отвертки я ее все-таки оттуда извлек. Аккуратнее, она вылетела у меня, как из пушки, еле нашел. Вот. Ну, теперь все ставим на место, как и было. Так, при сборе, ребят, не забывайте, вон там на той стенке есть бегунок такой, а на самой педали есть писюнчик. Попасть в бегунок, ну, чтобы попал он именно в то место, куда нужно, в седло в это. Вот. Или иначе он у вас бегунок или сюда западет, или туда западет. И, соответственно, при зажигании у вас или обороты на максимум взлетят, или будут постоянно на минимуме. Вы будете держать на педали, а будет похер. Вот как-то так. Все, собираю в обратной последовательности. На улице ужасно холодно. Невозможно там работать, но уже осталось чуть-чуть. Сейчас соберу и буду проверять все. Ну а сейчас, сами видите, педалька реагирует отлично. Все, возвращается на свои
места, как и надо, как и должно работать. А то я же говорю, блин, буквально каждый раз или через раз она зависала просто и держалась на каких-то оборотах больше, чем минимальные должны быть обороты. Сейчас все, фу-фу-фу. Процедура не сложная. Кому интересно, можете посмотреть. Кстати, да, там есть такой момент. Некоторые удаляют эту такую пластмасску. Я ее удалил, сразу поставил, но ничего не изменилось. После повторного снятия только пропшикивание ВДшкой хорошее. Там, видимо, или соринки какие-то попадались, или они были где-то залипла какая-то соринка. Все убралось. Все, пока.